Помню, сидели как-то с сыном Данилом у костра, разговаривали о том о сём. Говорили, вот сейчас люди собираются вечером у телевизора, общаются. Раньше люди собирались у костра, делились новостями. И костер – это как бы телевизор первобытного человека. Вот. А потом из этого вдруг сплелись стихи. Здесь, среди дикой природы, когда темноты, наступает пора. Я вижу давно минувшие годы в пламени веток ночного костра. Я ощущаю связь поколений. Я чувствую этот бескрайний простор. Мой предок далекий в шкуре оленя когда-то вот так же смотрел на костер.